Всем привет, это Катя, Восточный гуру. Пару слов о препарате Пульмикорт. Это глюкокортикостероид. При бронхиальной астме применяется для ингаляции в небулайзере. Вещество будесонид. Детский существует 0,25 и взрослый 0,5. По 5 ампул продается Nebul, стоит 200 рублей. Есть аналоги, достаточно хорошие, буденит, стеринеп. Не пугайтесь, Пульмикорт не нашли, можно смело заменить буденитом и пульмицин. Детям назначают по 0,25 1 мл, поэтому добавляем до 2 мл натрия хлорида. Вообще обязательно дышим в небулайзере 1 к 1 с натрия хлоридом. Там чаще всего 2 мл, это целая небула. 2 мл натрия хлорида добавляем, и все это нужно выдышать 4 мл. Лечим бронхиальную астму, хобу, хроническая обструктивная болезнь в легких и ложный круп. Это сухой кашель, который никак не прекращается, чаще всего во время вирусных инфекций.